Всем привет! И сегодня мы вам покажем, как сделать вот таких милаш. Мы все в кошарах. Ладно, вот такие вот котики с миленькими глазками, со хвостиком, носиком, ротиком. Смотрите, вот, тут какие есть такое вкусненькие. отверстие. Если вот, хотите, даже ушки. ушки если сделать очень легко. Мы покажем вам, как сделать ушки. Из этого можно еще сделать башенку кошар. Ну, мы покажем. Вот такая семейка. Нас Вот тут у меня собралась. 3. А если соединить, будет вот 6. Да. Так, и давайте начнем. Для этого Вот. нам нужно... Если у вас, примерно вот такой, тогда мы берем ножницы и режем квадрат. А Да. самый легкий способ. Возьмите прямоугольный лист и согните его так, чтобы Короче, там так. Ладно, просто возьмите квадрат любого цвета, какого вы хотите котика. Вот, и давайте. Сначала мы сгибаем вот таким способом. образом. И вот такой у нас получился треугольник. Да. А Конечно, дальше меня закрывает. Конечно, надо перевернуть. Вот. А разве? Не с головой треугольник. Вот. Потом Маша показывает дальше. Мы согнем так, конечно, мне не очень видно, чтобы у нас здесь уголочек прям до этой линии доходил, и здесь получился у нас треугольничек. Аделя уже без нас делает. И со вторым тоже так же. Потом. Вот. Маша готова. У нас вот такая поделка получилась уже. Да? Теперь можем склеить, чтобы она нам не мешала. Вот у нас здесь получилось 2 треугольничка. И То я потом показываю. Потом мы берем клей и заклеиваем. Если вы хотите. Стоп. Ты не то заклеиваешь. Все то. Вот. Можно и это заклеивать сначала. Так, потом мы вот этот, тут образовалось 2 таких. Мы один только подгибаем вот так вот к низу. Можем его приклеить. Вот. У нас такой жидкий, как вода есть. Только он клей. белый как будто бы. Клей. Вот. У нас получилось так. И теперь мы вот этот уголочек подгибаем вниз. Внутрь. Вот. Внутрь этого нашего кошелька кого-то. Мы ложим деньги. А если хотите кошелек, просто делайте снаружи, а не внутрь. Сейчас мы вам покажем еще как кошелечек. Вот нарисуйте вот таким образом, вот тут наверху, чтобы отверстие было, и будет у вас кошелечек. А если хотите котика, как у нас, стоящего, Тогда досмотрите видео до конца. да. Так, вот. Теперь мы берем вот так, вот таким образом. Это будет у нас сзади. Это внизу. Вот. Это раскрываем. И рисуем на чистом. Личиком. Чистым личиком. Мы будем рисовать черным. А черный там. Вот черненький. Конечно, не очень видно. Вот. Я хочу нарисовать. Хотя нет. Вот мальчика нарисуйте, в семье тоже мальчика нет. Папа уже должен быть. Ладно.